Попала вода, да, в блок. Двигатель. Будем снимать двигатель, да? Ой, какая эмульсия, блин. Вода с маслом перемешанная. Это где надо смотреть? Это я тебе потом покажу. На мойке уже водили, что ли, мотор? Привезли уже, да? Теперь что хочешь делать? А, так поставим только, да? Так, ставь. Так перевернул бы его уже, то будет теплообменник-то нормально. Нормально там будет? Не подойдет она. Давай, давай. Там подпадает? Брусок надо что-нибудь. Нет, это я тут брусок. Ну так вот сняли мотор, блин. Поставим теплообменник обратно. Зальем воду, проверим. Дождя не будет? Еще ведь, Леха, надо будет, чтобы это поровнее было немножко. Дошечку еще надо будет. Сейчас мы ее наклоним, туда уйдет. А уровня нету, да, тут? Уровень поставить? Нет. Ну чуть-чуть только ведь. А так много будет. Блин, уровень бы сюда. Да. Уровень есть? Ну-ка давай его придавить как раз. Все. Ровно, неровно он стал, я не знаю. А то вот уклон будет туда или сюда, и вода уйдет. Это не сильно разница, да? Не помешает уже? Не падает? Пока так и оставь. Кромбалка не нужна никому пока. Все, собрали двигатель. Пробуем работать. Вода попадала через 6-й цилиндр. Мы поменяли группу. Дядька, ты ерунду делаешь, загоны. Кто мне что сказал?
интернете. Блин, и так мощно валит. Знаешь, загорелся где-то, о, видишь? Минималка стоит и то считает как валит. А мы не будем трогать его, видишь? О, перестала. Что это? Что? Чистое зерно, что? Раньше поехали. Солнышко еще светит. Роса уже поднимается. Так это надо закончить выбрить. Да. Все равно влажный вроде уже, да, чуть-чуть. Чуть-чуть уже Да, начинает. Да? начинается. Закончить надо его. Закончим нельзя. А что тут бункера 2 будет еще? 2 не будет, наверное. Нет, ничего, блин, бункера 4-9. Тут-то? Да. Не будет. Посмотрим. Сейчас, давай. 4 думаешь? Да. Ладно, я все равно до конца с тобой сегодня.